я с вами сегодня покажу, как сделать такой костюм. Не знаю, сколько людей знает, как сделать такой костюм. Не знаю. Давайте так, начинаем. Строить 4 блока. Что высота? Так, и на всякий случай поставим. Это быстрее можно было купить. Так, сюда. И ставим сюда. Потом мы делаем вот так. Смотрим. Вот так. Блоком. Так. Ой, вот так ставим. Делаем здесь оставить. Нет, здесь не надо. Так, сюда. И куда у нас какая давайте пробуем. Красивенько выровнять. Так, вот как здесь править. Вот смотрите, получается он так. Вот все мы справили. Так, теперь мы должны поставить вот сюда блок, сюда блок и все. Сюда ставим блок, нажимаем на рычаг, сломаем это, потом ставим сюда угловой блок, угол. И все вот так сюда наливаем, ставим, потом ломаем этот весь механизм. Не весь, кроме нижней части не надо ничего. Так. И ставим вот сюда кадр. Пробуем ставить. Вот получается, круг нет. И на это нужно играть на версии 1.8. Вот все. Получилось. Так, вы можете для простых поставить вот сюда. Такие ступеньки. Так. Сюда. Неправильно. И сюда. Так, вот такие наподобие спинок. Можно ставить вот эти. И можно так выживать на выживание на 1.8.8, который ничего, если 2 раза задают. Можно попросить у кого-нибудь это. И все вы можете сделать просто такой костёрчик. Красивый костёрчик. Так. Так. Пока что нужно сделать. Так. Доделаем. Ой. Я подгадываю немножко. Сейчас мы в середине ставим. Ну, и всем пока. С вами был Мистер Кот. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока-пока.